взметнулись в небо языки прощального костра. И день сгорел. Я в сумерках стоял, не шевелясь, как будто пепел от моста того, что я построил и разрушил, лишь только пустоту преодолел. И нет меня в том мире, где любовь обречена на смерть от грязных и холодных лживых слов. И, посмотрев назад, я вижу лишь туман и бездный край. А что за ней, теперь уже не важно. Где я на тонкой полосе меж двух огней? Добро и зло, рождение и уход — все в этой невозможной тишине. В горящих угольках, что с утренней росой вступают в спор, и цепи рвут, и размыкают круг. Но, выходя на свет, не позабудь про ночь. Ведь истины искра сверкнет на стыке мрака и ночи лишь краткий миг. И нет желания жить и умирать, или делать вид, что жил.